На конкурс дети читают стихи. Скворцов роман. 10 лет. Город Екатеринбург. Костер. Тамара Шашева. Году экологии в России посвящается Тамара Шашева. Костер. Костер, забытый под золой, не полыхал огнем. Хоть был, казалось, неживой, дремала искра в нем. Гуляка ветер, озорник, проснувшись поутру, губами смелыми приник к дремавшему костру. Спросонья задрожал костер, и, разгоняя тьму, он руки робкие простер в объятия к нему. И грива жаркая огня взметнулась к той поре, как грива рыжего коня на утренней заре. И ветер с ней играл, смеясь, будил ответный жар, огню свою диктуя власть, и вырастал пожар. Он рос и силу набирал, без лишней суеты. Огонь убийца пожрал деревья и кусты. Трещали, рушились стволы, в его аду горев. И были капельки смолы, как слезы на коре. Забыв укромное жилье и с ужасом в душе, бежала в панике зверье, теряя малышей, стараясь обогнать беду, спастись бы самому. И задыхаясь на бегу, и падая в дыму. Того виню я в драме сей, тому я шлю укор, кто по халатности своей не загасил костер. Земли родной храня красу, покой лесов храня, ты ради баловства в лесу не разводи огня, чтоб чьи-то души не украв, собою быть в аду, чтоб искра твоего костра не принесла беду.